Жители нашего города называют балашихинцами. А вот как назвать жительницу – это вопрос. Давайте узнаем у горожан, какие варианты есть у них. Не знаю. Балашишка? Не-а. Балашихинка? Алена. Звучит хорошо, да. Балашихчанка. Балашихинца? Ой, бала... как? Балашинка. Балашихин. Женщина. Балашишка. Не хочу балашишка. Балашинка. Балашихинка. Как хинкали звучит. Балашихиница. Балашихинская, может. Жительница города Балашиха. Да. Балашихинка, балашихиница, балашинка, балашка и даже балашишка. Вариантов оказалось много. А какой нравится именно вам, пишите ниже в комментариях.